живет? Пеппа и ее семья собираются жить в палатке. Я люблю кемпинг. Приехали. Пеппа, Джордж, я собирал эту палатку, когда был маленьким. Папа, как ты собираешься сделать из этого палатку? Не волнуйся, Пеппа. Я знаю, как собрать палатку. Мама-свинья, повесь палатку на столбики. И все, проще простого. О, Эти колышки нужны? конечно. Я забыл колышки. Колышки держат палатку. Вот. Палатка маловато. Я был довольно большим поросенком. Но сейчас она, правда, маловата. Это потому, что ты немного вырос, папа-свинья. А твой животик вырос больше всего. Кстати, о животике. Пора готовить обед. Да. Сначала надо набрать дров для костра. Пеппа и Джордж помогают папе собирать дрова для костра. Джордж, я буду собирать, а ты понесешь. Собирать дрова весело. Так, дров хватит. Это будет прекрасный костер. Я зажгу его. Вот спички. Нам не нужны спички. Папа, как ты зажжешь его без спичек? Я добуду огонь старым способом, потерев палку о палку. Папа-свинья трет палку о палку, чтобы добыть огонь. Где же огонь, папа? Скоро будет. Ура! Проще простого. Теперь подогреем томатный суп. Прислушайтесь к звукам природы. Что это за звук? Может, это стрекочет кузнечик? А это? Это сова. Вон, она там. А это что? Ох, я не знаю. Это папин животик. Урчание моего животика – один из лучших звуков природы. Значит, пора есть. Я люблю томатный суп. Я тоже. А это еще один папин звук природы. Что? Пойдемте, дети, в палатку, пора спать. Мы все не поместимся. Она слишком маленькая. Поместимся. Залезай. Пролезь дальше, мама-свинья. Папа, ты не влезешь в палатку. Ничего. Я могу поспать и снаружи. Доброй ночи. Доброй ночи. Ночи. Доброй ночи всем. Мама-свинья, Пеппа и Джордж спят в палатке. Папа-свинья спит снаружи, под звездами. Как я люблю отдых. Спать на открытом воздухе, под звездами. Возможно, это была не очень хорошая идея. Утро. Папа, в палатке было тепло и уютно. Ой, а где же папа? Папа-свинья ушел. Бедный папа. Он, наверное, замерз и промок. И где он теперь? Что это за звук? Похоже на его храп. Папочка! Что? Папа, ты цел? Ха-ха, конечно, я цел. Я мастер по отдыху. Я спал в машине. Бедный папа. Люблю отдохнуть.